начале очередного заседания суда по делу о тройном убийстве на набережной подсудимый Аслан Блаба выразил готовность давать показания. Адвокаты отметили, что письменные доказательства, подтверждающие слова подсудимого, будут представлены позже. Аслан Блаба передумал давать показания на абхазском языке, но переводчика все же вызвали, потому что некоторые мысли, по словам подсудимого, легче выражать на абхазском. Отвечать на вопросы гособвинения подсудимый отказался, подчеркнув, что у него есть на то основания. Председательствующая Майя Квициния напомнила, что в рамках дела заявлено 2 гражданских иска. В частности, дело Тари и Родионович на материальный ущерб на сумму 63 тысячи рублей. Гражданский иск в отношении Братухиной Майи Викторовны. Она, истица просит взыскать с ответчиков в ее пользу материальный ущерб на сумму 29 тысяч рублей. И судебная коллегия, совещаясь на месте, определила признать подсудимого Блаба Аслана Дауровича гражданским ответчиком. Аслан Блаба не признал гражданские иски и начал свои показания с соболезнования родным и близким погибших. Мои сочувствия, соболезнования родным и близким. Потому что эти ребята служили до... Телефон, пожалуйста. После уважаемый суд этого ужасного преступления 18 то ли 19 декабря 2019 года я получил повестку в Сухумскую прокуратуру городскую. Значит, я туда пришел, сейчас не могу назвать фамилию девушки, она меня там допрашивала, того знаешь, того знаешь. Ну, в отношении там Релика Чикагва, Пачу Котеля, Дима Котеля, там еще какие-то вопросы были непонятные, почему вас называют якудза, знаете ли вы, что это самая жестокая мафия в Японии. Непонятные вопросы, но я ответил, тем не менее, и ушел. Далее подсудимый рассказал, как 3 января к нему домой ворвались люди в масках, задержали его и привезли в СИЗО СГБ. Там у него забрали личные вещи, водворили в камеру и спустя пару часов оформили протокол задержания. Предъявили пистолет, который изъяли в ходе обыска. Аслан Блаба подтвердил, что пистолет похож на тот, которым он владел. На следующий день в присутствии адвоката следователь Нарт Ломия произвел допрос. Следователь Ломия в первую очередь задал мне вопрос, что за машину вы тонировали по проспекту Чикагва 19 ноября 2019 года. Я на этот вопрос ответил ему, что это была Audi. Это был вот второй день после моего задержания. Я говорю, это была Audi. То ли А4, то ли А6 серебристая. Ломия начал меня, вернее, пытался меня убедить, что после вначале он говорил, что после Audi меня, оказывается, мой друг подставил, Чикаго Эри, и после этого тонировался якобы Марк II. Ну, естественно, хотя ты знаешь, что такое может быть, но это все-таки шок, знаете, психический. Я говорю, этого не может быть, о чем вы говорите. Потом он вышел из кабинета, через минут 5 заходит, говорит, вообще там Audi не тонировалась. Тонировалось только Марк II. Я говорю, это не может быть. Ну, тогда мне посоветовал мой защитник Радкагила, что записать, что я не знаю, что за машина. Я так и сделал, я говорю, я не знаю, что за машина, это не тонировалось, я не уточнял. А для того, чтобы я не хотел врать там что-то следствию, я хотел говорить, как есть. Я говорю, давайте вы, я звонил, говорю, возьмете распечатку, я тоже хочу мою распечатку, и тогда уже дам дальше показания, а на этом этапе я больше ничего не буду давать. 13 января состоялся второй допрос Аслана Блаба. Каждый раз, по словам подсудимого, он утверждал, что просил затонировать Audi. 13 января 2020 года то же самое, фактически, то же самое было, я то же самое сказал. Дайте, говорю, мне распечатку, и время все вспомнить. И вот после этого уже потом Марина, Таня, вот Тимур Талибович присутствовал на втором допросе, где я говорил, что это Audi, да, и где у самого можете тоже спросить. И вообще на депонировании от 8
января 2020 года я не планировал, это говорил Чолария, что он врет. Вот Тимур слышал, если хотите, где у раз поможете, тоже спросили, что это с первого дня говорю, что это Ауди. Спустя 2 месяца Аслан Блабба получил распечатку своих переговоров и окончательно все вспомнил. Он требовал допросить его повторно, а также других свидетелей, в том числе хозяйку Ауди, но следователь никак не реагировал. Подсудимый даже обращался с жалобой к прокурору по надзору. Тот обещал решить вопрос, но ничего не изменилось. Таким образом, Аслан Блабба пришел к выводу, что следствие не заинтересовано установить правду. Самое интересное, что почему я не желаю отвечать на вопросы обвинения, потому что когда уже закрывали дело, пришел другой следователь, не Ломя, так как Ломя не мог задать мне этот просто вопрос, Таркил, кажется, Таркил фамилия. И когда я начал говорить, что это Ауди, что я все вспомнил, я изначально это говорил Ломя, он мне вопрос задает изначально, как вы объясняете то, что вы сейчас говорите, что это Ауди, а до этого не говорили. Это просто хамство. Как я говорю, не говорил, вы что с начальником следственной части Ломы не общались на эту тему, я с первого дня говорю, это говорил ему, я за это его хотел позвать сюда, вот на суд, и здесь ему задать вопросы, чтобы вы поняли, что это не вранье, а с первого дня, что это. Что касается самого факта тонировки, подсудимый рассказал, что его знают владельцы и сотрудники многих автомастерских и без опаски предоставляют ему услуги в долг. Именно поэтому Эрик Чкадуа и обратился к нему с просьбой договориться затонировать 2 стекла. Я набрал Чолария, 14-15. Говорю, привет, ты на работе, да, можешь, говорю, затонировать 2 передних стекла? Он у меня спросил, что за машина. Я говорю, забыл спросить, там девочки попросили, говорю, друга моего, наверное, говорю, Honda Accord или GS, говорю, и сразу там же спрашиваю, какая, в принципе, разница. Разница, говорит, в том, авто, что разница в цене, говорит, узнай, седан или джип. Я говорю, хорошо. Хочу подчеркнуть, обратить ваше внимание, уважаемый суд, что Honda Accord и GS я назвал почему. Потому что вот, девушка Эрика, из самого Эрика я видел на машине Honda Accord серебристого цвета. Это была вот машина девушки. Я подумал, что это эта машина. И GS тоже иногда она ездила. За это я назвал эти машины. Но я ему сказал, что я уточню. Я позвонил Эрику, спрашиваю, что это за машина. Он говорит, это Audi, серебристая седан. Он даже цвет назвал. Я говорю, зачем? Я перезваниваю Чоларию, говорю, это седан Audi. Позже, в тот же день, по словам подсудимого, Эрик Чкадуа спросил, можно ли затонировать еще и лобовое стекло на той же машине. Аслан Блабба договорился, и Автандил Чолария обозначил стоимость работы – 4000 рублей. Когда мастер закончил работу, Аслан Блабба подвозил Эрика Чкадуа к мастерской и видел серебристую Ауди. Машину, когда Чолария закончил тонировать, он набрал, как я понял, Эрику Чкадуа. Чкадуа набрал мне, Аслан, можешь, говорит, меня оставить, хочу забрать эту машину, имеется в виду Ауди. Я лично его забрал с дому. По улице? Джону. И вот по Волокоба мы проехали. Если вы знаете, уважаемый суд, где эта мастерская, я вот заехал прямо перед ангаром. Я был на праворульной машине Toyota Mark X. Оставил его, машина, как я помню, стояла припаркована, это Ауди, лицом сюда, через дорогу к забору, напротив ангара, это Ауди серебристая. И я дальше выехал, через Зерцаху и уехал. Я там даже минуту не стоял, просто оставил Эрика и уехал. По просьбе адвокатов Аслан Блабба рассказал о своих отношениях с другими подсудимыми. Что касается, уважаемый суд, Халай Тату, это человек, я видел в жизни вообще, может, 3 раза.
он мне не друг, не товарищ, просто знакомый. Что касается Халая Тимура, уважаемый суд, никогда в жизни этого человека я не видел. И даже не знал, что он есть, что он так есть, брат. Никогда в жизни не видел этого человека. Что касается Эрика, я не отрицаю, мы давно дружим. И у нас, чтобы вы понимали, уважаемый суд, исключительно одно, по охоте, у нас одно хобби, у нас даже собаки на дороге, мы покупали машину, у нас общие друзья, с кем мы на охоту ходим, исключительно по охоте. Что касается Афгана, с этим человеком, я думаю, там обвинение уже в этом, наверное, убедилось, что с этим человеком я не общался на воле года за 3, может даже и больше. А последний год даже вообще даже не здоровались. Но это наше личное, там у нас кое-что произошло. И я не имел общения с этим человеком. По версии мастера-тонировщика Автандила Чулария, в первый раз он затонировал 2 передних стекла не на Audi, а на Honda Accord. А во второй раз, когда Аслан Блабба попросил доделать еще и лобовое, приехала уже не Honda, а Toyota Mark II, за рулем которой был Дату Ахалая. Он сказал, что приехал от Блабба и попросил затонировать машину полностью. Аслан Блабба уверяет суд, что Автандил Чулария говорит неправду. По его показаниям, он говорит, что приехала другая машина. То есть не за которую я ему говорил, а другая машина. Он говорит, что привез, там пописывает кого-то. Он говорит, что пленку ему предоставили ночью. Человек приехал с пленкой затонировать машину круговую. Вам не странно, уважаемый суд, человеку я говорю, затонирую эту же машину, лобовое стекло, приезжает другая машина, другой человек со своей пленкой, и что человек мне не позвонил бы и не сказал бы что-то, если было бы правдой. Аслан Блабба также рассказал, что до всех этих событий участвовал в урегулировании конфликта между Автандилом Чулария и другим автомастером, в результате чего, по словам Блабба, Чулария, может, и держал что-то в душе, но виду не подавал. Прокурор Даур Амичба ходатайствовал об оглашении показаний, данных Асланом Блабба в ходе предварительного следствия, ввиду ряда противоречий и отказа отвечать на вопросы обвинителей. Адвокаты выступили против, но суд удовлетворил ходатайство. В первую очередь Даур Амичба огласил протокол допроса от 4 января 2020 года. Сторона обвинения обратила внимание суда на тот факт, что ни о какой Ауди в своих показаниях Аслан Блабба не упоминает. Он не говорил никогда, эта версия появилась позже, прошу обратить на это внимание, о том, что он по просьбе Эрика Чкадова 19 ноября ездил к мастеру тонировки и забирал машину, и еще видел ее якобы там тонированной. Этого не было ни в тех оглашенных показаниях, которые сейчас прозвучали, и в последующих мы до них тоже дойдем. Адвокат Марина Таня и сам подсудимый настаивали, что о тонировке Ауди он на оглашенном допросе говорил, просто его слова не записали. Следователь поставил дополнительные допросы после того, как в произвольной форме дал показания мой подзащитный. На все эти вопросы он отвечал четко и понятно, но при этом говорил про аудио, присутствие этого, значит, его подзащитного. Принесите распечатки, тогда я точно назову, какую машину я называл, хотя я точно помню, что это аудио. Но когда Нартломи начал утверждать о том, что там твой друг ввел в заблуждение и так далее, об этом я в прене сторон, конечно, буду излагать, он тогда попросил, принесите распечатки. Предъявляя обвинение 13 января, не принесли распечатку, но 8 января я тоже присутствовала при депонировании показания Чулари, где говорит мой подзащитный о том, что там разве я не говорила про аудио А4 или А6, он сомневался в этом, А4 и А6 серебристого цвета. Я с первого дня, когда это говорил Ауди, они это не записали, сказали, что потом мы допросим тебя и специально тянули 14 месяцев, не допрашивали меня, потому что они знали, что я все вспомнил, взял распечатку, все детально помню, специально. Я на каждом следственном мероприятии, вот в экспертизах, каждому следователю и этой девушке, и Таркилу всем говорю, почему меня не допрашивали. Далее были оглашены показания Аслана Блабба от 13 января 2020 года. В них тоже ничего не говорится о серебристой Ауди. По сути, обвиняемый подтверждает показания, данные за 8 дней до этого, но отказывается отвечать на дополнительные вопросы следователя. Примерно в середине ноября, точную дату вспомнить не могу, возможно и 19 числа, 19 года ноября,
Мне позвонил на WhatsApp мой друг Эрик Чкадо и попросил договориться с мастером тонировки авто, работающим в гараже неподалеку от детской поликлиники в городе Сухум. В связи с моими хорошими с ним отношениями о тонировке автомашины в долг. Какую именно автомашину я не стал уточнять. В тот же день я позвонил авто и попросил его затонировать стекла автомашины. Сказал, что ему привезут автомашину, которую следует затонировать. А я позже расплачусь за работу. Авто согласился, после этого я позвонил Эрику и сказал, что он может отвезти указанную автомашину. Авто в курсе. Эрик поблагодарил меня, и на этом разговор закончился. Какую именно автомашину следовало затонировать в тот день по просьбе Эрика Чкадо, мне неизвестно. Я не уточнял ни у Эрика, ни у авто. Просто выполнял просьбу друга. Более на какие-либо другие вопросы следствия я отказываюсь отвечать. Ничего нового поведать следствию не могу. Сказанному мне добавить нечего. Адвокаты прокомментировали оглашенные показания. Абсолютно один в один текст. Обратите внимание, пожалуйста. Такое не бывает в практике. Я не знаю, чтобы один в один просто в компьютере было набрано, это мое мнение, перенесен. Только к такому выводу я могу прийти. То, что это формально был допрос, именно почему, я вам объясню. Да потому что мой подзащитный сказал, что принесите распечатку, я тогда полностью разложу по минутам, по секундам. И он постоянно всю дорогу просил об этом. Я даже помню, где-то проходил допрос на первом этаже здания СГБ, и когда пришел на ломе при сотруднике, он ему за машиной вспоминать начал, не имеет значения. Раз не имеет значения, они этот текст как бы формально переписали на новый допрос и учинили подписи. Что касается того, что здесь указан адвокат Парула, якобы мы вместе там участвовали, это еще раз доказывает то обстоятельство, что это просто был формальный подход к этому всему. Вот при первом допросе там стоит вопрос, все-таки следователь уточняет автомашину. А при предъявлении обвинения его же обвиняют в пособничестве. И во время предъявления обвинения следователь не задает вопрос, какая же машина. Это как раз таки о чем говорит. Как его можно обвинять в пособничестве, когда здесь не задается вопрос, марш, 2 или что. Это имеет существенное значение. То, что это было формально сделано, наверное, понятно. Прокурор Руслан Теркба и адвокат потерпевших Инга Габелая также прокомментировали оглашенные показания. 4 марта 2021 года уже другой следователь, которого фамилия Таркил, если, допустим, Ломя не нравился ему или там Ломя в заблуждение вводил, как говорит Блабба, почему же он тогда следователю Таркил не дал развернутые показания, которые он так долго хотел в течение 2 лет о них заявить? Хочу, чтобы судебная коллегия обратила на это серьезное внимание. Я хочу обратить внимание единственное на что в свободном рассказе обвиняемый Блаба сказал о том, что мне неизвестно, какая машина, и еще раз хочу сделать акцент о том, что на вопросы следователя отказываюсь отвечать. Поэтому не было возможности у следователя поставить интересующие перед ним вопросы. И хочу обратить внимание, что там графа есть по поводу, он много возражал, не согласен и с анкетными данными, не согласен и с предъявленным обвинением. Однако в части качества зафиксированного допроса он указал о том, что прочитан лично и замечаний к протоколу не имеется. Даурамичба огласил протокол допроса Аслана Блабба от 4 марта уже следующего 2021 года. Допрос, по сути, не состоялся. Свою вину в предъявленных данных обвинений не признаю, так как преступления я не совершал, никакого отношения к ним не имею. К ранее данным показаниям мне добавить более нечего. От дачи показаний в настоящее время отказываюсь. Выражаю недоверие к следствию, показания буду давать в суде по существу. Стороны снова обменялись комментариями. К ранее данным показаниям мне добавить нечего. То есть, если к предыдущим его показаниям в качестве обвиняемого и подозреваемого, в том числе в той части, где идет речь о модели машин, как он говорит, как будто бы он объяснял, что машина там Audi A4 где-то фигурировала, но ее на самом деле нет. Это чистое предположение прокурора, а он мотивирует. Да я не буду вам дальше ничего не добавлю, так как вам не доверяю. Что тут непонятно? Через 11 дней он доверится.
Заключительный документ, оглашенный в ходе этого заседания, 4-й протокол допроса Аслана Блаба от 15 марта 2021 года. В нем он признает вину в части хранения огнестрельного и холодного оружия и дает более развернутые показания, в том числе подробно рассказывает, что делал 22 ноября 2019 года в день убийства на набережной. 22 ноября 2019 года я находился в городе Сухум, проезжая по улице Лакоба, увидел стоящую напротив кафе «Аппетит» машину знакомого Тенгиза Лакербая. После чего решил заехать и зайти в указанное кафе. Там я заметил Тенгиза Лакербая и Курсантия Масика, сидящих за столом, и присоединился к ним. После этого мы сидели, и приехал к нам и присоединился мой знакомый Беслан Атлиба. После мы сидели там, как же присоединился несколько человек, которых я не знаю по имени. Они подходили к Тенгизу. Одного из них фамилия Богатели. Откуда в обеденное время, около 13:30, я направился с Лакербая Тенго, Нижняя Ишера. Я позвонил Бесику Адлиба и сказал, чтобы он поехал с нами, предложил ему оставить машину. Он сказал, что оставит машину на заправочной станции Азид, там мы его и забрали. Адлиба Бесик использовал номер телефона 706 25 25. Мы втроем направились в село Нижняя Ишера, где пробыли на протяжении 40 минут, не более. В пути следования из Нижней Ишеры в город Сухум, проезжая пост ГАИ, в поселке Учхоз, примерно через 40 минут на мой мобильный телефон по WhatsApp позвонил друг Кокая Олег, который сообщил мне, что в городе расстреляли Шамба Астика и Абис Бахасика. Я с той же компанией вернулся в город, незамедлительно направился в сторону набережной, однако на месте образовалась пробка, и мы поехали в Сухумскую городскую больницу, куда были доставлены Шамба и Абис. На момент нашего приезда Абис Балхас был еще живой, но впоследствии скончался. С убитыми знаком более 10 лет. Отношения были хорошие, конфликтов никогда не было. О каких-то конфликтах Эрика Чкадо с убитыми мне ничего не известно. Именно в этих показаниях от марта 2021 года впервые упоминается и серебристая Ауди, и эпизод, когда Аслан Блаба подвозил Эрика Чкадуа к автомастерской и видел эту машину. Более того, следователь спрашивает, почему ранее обвиняемый ничего не говорил о марке машины, и тот повторяет аргументы, озвученные им в суде. В своих предыдущих показаниях в качестве подозреваемого обвиняемого вы категорически заявляли, что вам неизвестно, и вы не уточняли у Эрика Чкадуа, какую именно автомашину последний просил вас затонировать. То есть оказать содействие в ее тонировке. Тогда как сейчас вы рассказали о другом и сказали, что необходимо было затонировать автомашину Audi. Как вы объясняете причину этих противоречий? Ответ. Я знал со слов Эрика, что необходимо было затонировать автомашину марки Audi. После того, как Автоджелари поинтересовался у меня, какую машину следует тонировать, объясняя это разницей в цене, то это будет седан или джип. Я сказал ему, что вероятнее всего это будет Honda Accord или Lexus, исходя из того, что ранее девушка Эрика ездила на Honda Accord серебристого цвета и седане марки Lexus. После того, как я перезвонил и уточнил у Эрика, какую автомашину следует тонировать, он начал объяснять мне, что машина марки Audi A4 седан, о чем я сообщил тонировщику Автоджелари. Ранее я всегда сообщал и не скрывал этого. Я говорил неоднократно о том, что мы тонировали Audi. Более того, я неоднократно просил орган расследования меня допросить и готов был сообщить об этом, однако все мои попытки были игнорированы на протяжении 14 месяцев. Адвокат Чкадуа обратил внимание суда на кардинальную разницу в 4 допросах Аслана Блаба. В предыдущих 3 допросах, 4, какая большая разница. Как если вот поставить на чашу весов, кому же выгодно не выяснять в 3 предыдущих вопросах, какая машина, для каких целей. Почему не задается вопрос человеку? Почему не задаются те вопросы, которые задаются уже в 4 допросе? Он не знал происшествия, как он говорит, я не совершал данное преступление, из-за этого он не знал эти тонкости. Но следствие это знало, обвиняли его в пособничестве. Однако же вопросы не... И для чего вот такая вот разница, это в пользу кого, я думаю, нетрудно догадаться. Отвечая на вопросы судьи, Аслан Блаба сказал, что ему ничего не известно об инциденте в СИЗО, когда Эрику Чкадуа и Беслану Бганба понадобилась медицинская помощь, и об их реакции на те события. Также Аслану Блаба ничего не известно о существовании Сухумского и Гудаутского клана воров и конфликте между ними. На этом заседание было отложено, следующее состоится 18 июля. Надежда Боровикова, Саида Гухава, Абаза ТВ.